меня интересует, почему идет децентрализация власти, а наши коммунальные предприятия не принадлежат нашей громаде Светловодска. Это раз. И очень большое, большое место, вот, это мы отапливаем и оплачиваем участки нашего Светловодска. И это не маленькие промежности или места. И это не единственное место. Вот так. И еще хочу сказать, надо воспитывать молодежь. Придешь на остановку и невозможно спрятаться от курящих. Со всех сторон курят. Даже около детского мира. Меня интересует такой вопрос, в городе Светловодске нет работы, официальной работы для таких людей, как я, по такому возрасту. Хотелось бы, чтобы создавались места рабочие и официально оформлялись люди в возрасте от 40 до 55 лет официально, потому что нам необходимо заработать хотя бы минимальную пенсию. Щоб залишитися жити в цьому місті Світловодській. что якщо не буде роботи, всі люди відсюди уедут, і нікому буде жити в нашому місті? Мене багато чого хвилює, щоб в нашому місті було. Але більш за все мене хвилює те, що зараз іде епідемія грипу, і люди, в котрих немає грошей, просто будуть помирати. В них не вистачить коштів ні на які ліки, ні на які медичне обслуговування. Це мене більше всього хвилює. Ну, А так, конечно, цены, конечно, нехватка рабочих мест, конечно, нехватка всего, все как все, все, у всех. Вот так. Я бы очень хотела, чтобы в нашем городе была социальная аптека, чтобы людям было пенсионерам купить что -нибудь. Я хочу, чтобы было много конкурсов, хочу, чтобы Було багато кружків, таких, щоб діти ходили, займалися і, і всього найкраще.